Bonjour. Donc là, nous avons deux personnes. Я вам представлю еще раз наш проект с Пьером. Меня зовут Елена. Enchanté. Mon ассистент Пьер. Настоящий житель Бордо. Но... Bordeaux, c'est ici. И у нас даже есть карта, да, вот мы можем посмотреть, где у нас находится Бордо. Итак, в чем заключается наш проект? Наш проект заключается в том, что Пьер вместе со мной изучает техники дегустации вина, даже будучи настоящим французом и жителем Бордо, да, жителем одной из главных винодельческих столиц мира. C'est effectivement pire d'être un Bordelais français et de prendre des cours d'œnologie, de dégustation et de connaissance des vins grâce à une spécialiste du vin qui vient de Russie. Говорит, немножко, конечно, стыдно быть французом и жителем Бордо и брать уроки у специалиста по вину из России. Но на самом деле это не стыдно, это нормально, да, потому что мы понимаем, что может быть все совершенно по-другому, да, то есть можно жить в какой-то стране, но не знать ее особенностей, да, и когда ты приезжаешь и изучаешь вино, ты начинаешь гораздо больше в нем разбираться. Ну что, я представлю вам сегодня нашу тему с Пьером. Это техника дегустации. Donc, les techniques de dégustation, ça m'enchante totalement parce que justement, c'est ce que je ne comprends pas du tout. Autant le goût, j'ai compris, autant vous avez des termes qui me sont presque étrangers. Je les ai entendus à des repas de famille où j'avais des amis vignerons ou des gens qui s'y connaissaient, mais hormis cela, ben, pour moi, ça ne veut rien dire. Et tu m'as fait donc choisir ces deux vins. Donc, j'aimerais bien savoir pourquoi. Alors, je tiens à m'excuser auprès des propriétaires du moulin de citron. C'est moi qui ai ouvert la bouteille. Voilà, toutes mes excuses. Donc, что говорит нам Пьер? Пьер говорит, что его всегда интересовала эта тема, техника дегустаций, потому что он говорит, что я понимаю, это я понимаю только вкус вина, о чем говорит цвет вина, о чем говорят его запахи. Говорит, я совершенно не понимаю, хотя, говорит, уже слышал много терминов, связанных именно с цветом и запахом. Говорит, я очень хочу узнать, на что влияют именно вот эти два аспекта, да? То есть мы начинаем с цвета, то есть мы работаем с нашими глазами, очень легко запомнить, да? Спускаемся снизу вверх, да? On travaille avec nos yeux, nez et la bouche. Спускаемся снизу вверх, работаем с глазами, то есть работаем с цветом вина, затем мы чувствуем запахи, то есть спускаемся чуть ниже к носу, и затем только пробуем вино. Si je comprends bien avec mon russe approximatif, c'est que il faut commencer par regarder un vin. Exactement. Ensuite, on se sert de son nez. Exactement. Et on finit par la bouche. Donc, on finit par la bouche. On commence pas par la bouche. Я сказала, что мы не начинаем с того, что мы пробуем вино, мы начинаем сверху, да, спускаемся ниже, да, начинаем с глаз еще раз, да, то есть это цвет вина, затем это аромат вина и затем это вкус вина. Да? И Пьер немножко показал те вина, которые я ему предложила сегодня продегустировать. Это вина, которые я знаю лично. Это два вина, которые представляют одни из двух крупнейших семей Бордо. Это семья Мерло, это Шато Ситран, это их второе вино. Я немножко потом объясню, что это значит. И это семья Ротшильд, Мутон Ротшильд и их марка Мутон Каде. Donc ce sont des seconds vins
comme tu viens de le dire. Est-ce que tu peux les montrer l'étiquette de façon à ce que peut-être ton public russophone voit les étiquettes? Что такое? Сначала начнем. Да, Пьер мне предложил немножко показать этикетки. Je vais l'approcher. Пьер мне поможет показать их чуть поближе. Мы начинаем с Шато Ситран, но вино называется Moulin de Citron. Что это значит? На нем нет слова шато, но есть слово Ситран, да, то есть есть название шато. Если вы видите, да, если вы знаете название шато, мы уже видели, например, уже дегустировали Шато Дозак, да, и это было Ля Бастиль де Дозак. То есть это является вином, произведенным в этом шато, но это вино имеет другие технологии, то есть это более крупнее производство, да, этого вина. Первое вино это всегда как бы вишенка на торте, да. Вторые вина, они созданы для того, чтобы, например, показать больше фруктовость вин из шато, да, то есть мы дальше будем говорить и о вкусе, и о запахе, то есть еще раз будем уточнять все эти термины. Второе вино, вторая этикеточка, это марка, называется Мутон Каде, представленная семьей барона Ротшильда, Мутон Ротшильд, да. Эта марка продается, оба этих вина, я предвосхищаю вопрос Пьера, да, оба эти вина можно купить в супермаркетах. То есть это не вина, не первые вина шато. Первые вина шато обычно продаются в специализированных магазинах, что здесь называется кавист, да. Затем, где мы можем их попробовать? Можем попробовать в ресторанах, в очень хороших ресторанах, да. Почему мы выбрали эти вина? Чтобы посмотреть, как влияет развитие вкуса и запаха на то, как мы можем, даже работая со вторыми винами шато, как мы можем улучшить их вкус и, собственно, к чему подходит этот вкус и как он должен раскрываться, да? Donc, si je comprends bien, ce sont des seconds vins. Ça permet d'avoir un vin de qualité, finalement, en supermarché à un prix abordable. Mais on peut tout à fait, si on souhaite avoir le vin premier, aller chez un caviste ou aller à la propriété même, de façon à obtenir le premier vin. Et donc c'est une cuvée qui est exceptionnelle, qui présentera l'ensemble de la marque et non не reprendra qu'une partie du nom. C'est ça? Ну, Пьер, собственно, сказал то, что я уже проговорила, да, но единственная очень важная деталь, которую он учел в своей речи, это то, что мы можем также приобрести первые вина, да, мы можем приобрести их у самого производителя, то есть приехать в само шато, что у нас называется онотуризм, да, то есть это гастрономический винный туризм, что сейчас, к сожалению, немножечко невозможно произвести, да, в условиях карантина, но как только у нас откроются границы, конечно же, каждое шато откроет свои двери, и вы сможете попробовать и приобрести первые вина и вторые вина шато. В чем интересен аспект вторых вин? В том, что это вина из того же шато, но по более низкой цене, которую, в принципе, эти вина мы можем попробовать просто к своему ужину, да, то есть не обязательно нам ждать какого-то определенного случая или 50 лет, когда это вино полностью раскроется, да. То есть эти вина достаточно приятны для повседневного, так скажем, употребления, да, и по цене, и по качеству. Donc c'est des vins, ce sont des châteaux pour lesquels tu as travaillé. Exactement. Et le fait d'avoir travaillé pour ces châteaux et pour d'autres, ça te permet notamment, si une clientèle russophone nous écoute, tu serais tout à fait en mesure de faire des visites de tous ces châteaux que tu connais très bien et de façon très privilégiée pour les russophones.
puisque tu parles parfaitement le russe, donc tu pourrais extrêmement bien leur expliquer. Почему еще, да, еще один аспект, почему я выбрала эти два вина, потому что я знаю эти вина, я работала с этими винами, поэтому, собственно, и предложила Пьеру сегодня их продегустировать, потому что я знаю их дегустационные ноты. И сейчас мы откроем, еще раз покажем технику открытия бутылки, да, о которой мы уже говорили в прошлый раз, и собственно, продекантируем вино. Почему я выбрала именно Мутон Каде для декантации? Мы видим, что мы уже открыли Шато Ситран, да? Есть два способа, еще раз напоминаем. Это либо пустить вино, молодое вино, это оба молодые вина, да? 2016-2017 год, 2016 Шато Ситран, 2017 Мутон Каде. Оба этих вина могут быть декантированы, но мы открыли Шато Ситран заранее, за час до нашего эфира, чтобы оно пропиталось кислородом и немножко выветрило свои танины. Объясню, почему мы декантируем именно Мутон Каде. Потому что это более молодое вино и менее структурированное, чем Шато Ситран. Это два разных апелляциона, Бордо и О-Медок. Donc si je comprends bien, celui-ci, il est, alors, moi je disais râpeux, mais c'est pas ça, c'est astringent. Il est plus tannique, il est vraiment tannique celui-ci, mais comme il est jeune, il y a deux techniques et on a choisi de ne pas le décanter. On l'a ouvert 1 heure auparavant, 1 heure et demie, et en revanche celui-ci il vaut mieux le décanter parce qu'il est un peu plus vieux. Un peu plus jeune, pardon, et surtout qu'il a des propriétés très harmonieuses qui font que ça va mettre en exergue saveur et je ne sais plus comment tu dis. Au contraire, je préfère décanter le vin qui est plus jaune. Извиняюсь, по-русски надо говорить, да? Я предлагаю, что говорит Пьер, говорит, что почему ты выбираешь именно на декантацию, да, пропустить через декантер именно это вино. Он наоборот подумал, что это вино имеет большую структуру. Но нет, на самом деле все наоборот. Тут и au contraire. Exactement, c'est parce que j'ai montré les mauvaises bouteilles, mais j'avais compris le principe, oui. Да, почему мы выбрали именно эту бутылку для открытия? Потому что она быстрее насытится кислородом, чем Мутон Каде. Мутон Каде не настолько структурированное вино, да, это марка, а это у нас все-таки вино из Шато, даже если это второе вино из Шато, да. В чем отличие марки, еще раз, и Шато? В том, что это вино было произведено действительно из виноградников этого Шато, но может быть не из тех лоз, из которых произведено первое вино, и оно не настолько концентрировано. Второе вино у нас это Мутон Каде, и Мутон Каде это марка, то есть это виноградники барона Ротшильда, но в апелляционе Бордо. И сейчас я попрошу Пьера открыть нам эту бутылку и декантировать, чтобы мы смогли начать нашу дегустацию. Je vais faire l'assistant comme d'habitude. Буду твоим ассистентом, как всегда. Donc c'est en dessous du bouchon, hein, comme toujours. Что мы делаем, да? Мы смотрим, как запомнил Пьер. On commence à connaître. У нас есть такая резьба небольшая у бутылки, и мы по нижней части отрезаем капсулу. Мы эту капсулу снимаем, чтобы алюминий от капсулы не задевал вино, чтобы он не портил вкус вина. Потому что действительно капсула может его испортить. Итак, дальше что мы делаем? Мы используем наш штопор, который называется сомелье. Да? Le sommelier, c'est vraiment indispensable. Ça change tout. C'est vraiment tellement puissant. Еще раз напоминаю, да, что этот штопор очень-очень удобен для использования, потому что у него есть маленький ножичек, который вам позволит срезать капсулу. Не нужно будет использовать нож отдельно, да. Вот он легко, абсолютно легко поднимается. Вот, пожалуйста. И что мы делаем? Мы обязательно нюхаем. Le bouchon? On le sent. Oui, d'accord. Pourquoi? Je sais pas. On a parlé la dernière fois. Ah, c'est parce que si ça sent la serviette mouillée, c'est que c'est bouchonné. Exactement. И что еще раз напоминаем, нужно сделать? Нужно понюхать нашу пробочку, да, чтобы понять, не испорчено ли вино. Мы говорили о том, что пробка может быть
испорчена. Vraiment pas. Ça Что ne sent пробка- absolument pas la serviette. Что пробка может, впитывать в себя сырость, и если это так, она может быть немножко испорчена, да, рассохшаяся, и тогда вино не пригодно к употреблению. Здесь у нас такое не произошло, то есть мы не почувствовали никакого неприятного запаха, поэтому это вино мы спокойно декантируем, да. Что нам это еще раз дает? Это нам дает смягчение вкуса молодого вина. Мы декантируем только молодые вина. Пока мы не говорим про красные вина определенного возраста, да, там 20-30 лет. Мы сейчас говорим только о молодых винах, которые можно подать на стол. И декантер, еще раз повторяю, это очень красивая презентация вина к столу. Вот, пожалуйста, мы его продекантировали. У нас была такая вороночка, да. Вот она пропускает еще раз кислород. Мы ее потом убираем. Да. Мы ее Donc убираем сюда. là, nous avons utilisé les deux techniques différentes de façon à ce que le vin soit oxygéné et libère tous ses arômes et goûts. C'est ça? Да, еще раз первым напоминаю, да, я уже об этом немножко говорила, о том, что мы для этих двух вин использовали разные техники оксидации, то есть насыщения кислородом. Здесь мы просто открыли бутылку, если у вас нет декантера, вы можете просто открыть бутылку за час-полтора. Я говорю только о красных винах. Сейчас напоминаю, да, за час-полтора до употребления вина, что нам даст такое раскрытие вкусов и ароматов, о чем мы сейчас начнем говорить. Второе, это использование декантера. Про этот прибор мы тоже с вами уже говорили, да? Вот эти две разные техники дают нам возможность почувствовать настоящий вкус и аромат вина. Потому что если вы откроете бутылку молодого красного вина, вы не насладитесь полностью его ни вкусами, ни ароматами. Итак, оба вина у нас готовы к употреблению. С какого вина мы начинаем? Avec quel vin il faut qu'on commence, à ton avis? Pas celui qu'on a décanté, l'autre. Pourquoi, à ton avis? Parce qu'il est plus jeune. Le plus jeune, c'était ça, ce qu'on a décanté. Donc, alors, c'est l'autre. L'autre, c'était 2016. Ça, c'est 2017. Alors, c'est celui-là parce qu'il est plus tannique, tu m'as expliqué. C'est ça? Non, on commence déjà par les vins qui sont plus jeunes. Les moins tanniques, pardon. Qui sont plus jeunes. Oui. Qui cassent pas le goût des tanins. Ça, ça oui, va casser sinon, le goût de l'autre. Sinon, on va perdre le goût de celui-ci. Exactement. Si on commence par celui-ci, on va pas sentir toutes les arômes et tous les goûts de celui-ci, du premier. Итак, что я объяснила первое, да? Немножко растерялся, да? У нас сегодня не одно вино, у нас сегодня два, поэтому он не понял немножко, какое вино нужно дегустировать первым. Объясняю технологию. Первым мы будем дегустировать вино более молодое, менее тонинное, с меньшей структурой. И это наш Мутон Каде. 2017 год, напомню. В нем меньше структуры, больше фруктовости, и поэтому я решила это вино декантировать. Мы начинаем с него, потому что второе вино, Шато Мулан Ситран, оно может немножко убить вкусы первого вина, да, потому что оно более сложное, более структурное, поэтому мы начинаем с чего-то менее структурного. Если это, например, белые и красные вина, мы всегда начинаем с белых вин. Если это красные, всегда начинаем с более молодых, менее сложных вин. Поэтому, Pierre, да. Est-ce que tu peux nous servir un tout petit peu? La portion de dégustation, c'est jusqu'ici. Portion de dégustation. C'est jusqu'ici. Comme ça? C'est jusqu'ici. Ouais. Un petit peu plus. Voilà, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Comme ça. Tu nous sers les deux. Tous les deux? Ok. Oui. Pour qu'on compare. C'est bon. Merci. Дегустационная порция достаточно маленькая. Почему? Потому что мы должны дать возможность вину полностью насытиться кислородом уже в бокале. Donc, ces portions de dégustation, ils ont fait pour que on puisse
voir des arômes, de goût et de couleur du vin. Si on verse jusqu'ici, imagine, on va pas voir bien la couleur. Oui, je comprends. С чего мы начинаем? Еще раз повторяем, мы начинаем с глаз, да? On va commencer par nos yeux, да? Par la couleur. Чтобы увидеть... 1, 2, 3. Exactement. Toujours, donc les yeux. Всегда 1, 2, 3, да? Для чего я взяла этот лист, да? Чтобы нам посмотреть настоящий цвет вина, я попробую сейчас его вам показать на камеру. Мы должны... Попробую Пьера попросить, чтобы он меня ассистировал, да? Мы должны... Exactement. Мы должны посмотреть на белой поверхности цвет вина. Мы немножко наклоняем бокал, и мы смотрим, какие есть оттенки у этого вина. Что нам говорит цвет этого вина? Оба цвета будут сегодня примерно одинаковые. Это оба вина... Merci. Это оба вина молодые. О чем нам сказал... Почему я решила, что они молодые? Именно по цвету. Чем больше в вине, то есть они все будут вот такого немножко гранатового оттенка, но дальше будут появляться небольшие нюансы цвета. Что нам говорит о том, что вино молодое? В том, что у него есть немножко оттенки фиолетового или синего. Donc, pourquoi? Oui. Qu'est-ce qui nous indique la couleur? Oui. La couleur nous indique surtout les reflets. La couleur, c'est toujours rouge ou granat. Oui. C'est les reflets qui nous indiquent l'âge du vin. D'accord. Et plus il est clair, plus il est vieux? Non, plus il est marron, plus il est vieux. Ah, c'est l'inverse. Plus il est violacé, plus il est jeune. D'accord. Ici, on a des reflets violacés. Regarde. Donc plus ça a la couleur du raisin, plus c'est jeune, ce qui est logique. Et plus... Ouais, je vois. Je parle que des nuances des couleurs. Oui, Okay? oui. Il ne faut pas se fier à cette vision-là. Il faut vraiment se fier à cette vision-là. C'est vraiment ça qui permet d'avoir l'image. Bah exact. Comment tu peux voir comme ça? Je comprends. Non. C'est rouge. C'est rouge. Voilà. И on peut voir les nuances quand on le verse. Нюансы мы можем увидеть только, когда мы наклоняем бокал, то есть мы видим, какого цвета вино. Таким образом, когда мы держим таким образом бокал, он всегда будет красным, да? Нюансы мы только можем увидеть вот с помощью вот такой техники, да? Это либо белая поверхность, либо это вот обычный лист бумаги, как у меня сегодня, да? Я вот смотрю на вино, и оно имеет такие немножко синеватые оттенки. То есть оба вина наших будут молодые. У них у обоих вин есть синеватые оттенки. Qu'est-ce qu'on fait après? On a vu la couleur, ça nous indiquait que c'est les vins jeunes. 2, c'est le nez. 2, c'est le nez. Qu'est-ce que tu connais J'ai envie de sur les sentir. Donc, si je sens... J'ai une impression de fruité. Quel fruit? Ananas? Non, pas du tout. Plutôt... attends. Je dirais framboise, là, vraiment. Фрамбуаз. Vraiment. Так, ну что мы делаем? Следующее, что мы должны сделать с вином, да, мы посмотрели на вино, цвет нам дает понятие о возрасте вина. Второе, что мы делаем, это нос, да. И у сомелье есть понятие первый и второй нос. Сейчас мы делаем первый нос, то есть мы нюхаем вино и, напоминаем, мы держим за середину ножки, чтобы пальцы не давали нам никаких других оттенков ароматов. Donc toi, qu'est-ce que tu sens? Effectivement, c'est des fruits rouges. Oui. Au premier nez, c'est peut-être la fraise, un petit peu de cerise. Et effectivement, deuxièmement, c'est des fruits noirs, c'est du cassis et myrtille. Moi, j'ai de suite pensé à la framboise, je sais pas pourquoi.
Что интересно из нашего разговора, что Пьер почувствовал больше ароматы малины, я больше ароматы клубники и смородины. Что нам это говорит? Это не говорит о том, что Пьер не прав или я не права. Это говорит о том, что каждый человек имеет определенные впечатления, запахов и вкусов, что отражается в вине. Естественно, первые впечатления наших запахов — это, естественно, фрукты, потому что вино производится из винограда, то есть первое, что мы чувствуем, это фруктовые ароматы. И, в принципе, мы оба правы, потому что это вино, это ассамбляж, это купаж из двух сортов винограда, это Каберне и Мерло. Немножко Каберне Фран, то есть 3, да, но основные это Каберне и Мерло. Что нам дает Мерло? Дает нам ароматы красных. Немножко... Petit accident technique. Voilà, donc je pense que vous nous voyez de nouveau. Vous avez fait une petite chute de quelques mètres. Немножко не сработала моя... Show must go on, comme on dit. Шоу должно продолжаться, несмотря на все неполадки. Итак, что мы делаем? Мы сейчас немножко настроим камеру, потому что действительно она немножко отклеилась, да? Устройство, слава богу, не испортило мой телефон. Итак, да, мы в фокусе. О чем мы говорили? О том, что Каберне дает запахи, то, что называется здесь черных фруктов. Черные — это что? Это черная смородина, это черешня, это черника, это ежевика. Мерло дает нам ароматы красных фруктов. Это малина, клубника и так далее. И у кого, понимаете, это вино было создано из 2 минимум сортов винограда, то есть и Пьер, и я, мы правы, потому что в них присутствуют и красные, и черные фрукты. Donc je dis que c'est un assemblage de Cabernet et Merlot. Donc Cabernet, il nous donne des arômes des fruits noirs. Et Merlot, il nous donne des arômes des fruits rouges. Donc tous les deux. Là, ça serait plutôt majoritairement donc. Donc tous les deux, on a eu raison. Oui. Tous les deux, on a eu raison. Donc tu as senti plus. Peut-être tu as plus de mémoire des fruits rouges. Oui. Moi, j'ai plus de mémoire des fruits noirs. Donc toi, tu as senti plus les fruits rouges. Et c'est normal, c'est personnel. Oui. Le vin, c'est personnel. D'accord. Et je le sens épicé, très légèrement épicé. Ça, je ne sais pas comment tu as fait, mais c'est le deuxième nez. C'est vrai? Oui. Il faut le... Donc, что мы делаем, чтобы получить второй нос? Первый нос – это фруктовые ароматы, это первый уровень наших ароматов. Чтобы получить второй нос, regarde, comme ça, tac, tac, tac. Ah, juste vraiment en bas. C'est le poignet qui bouge. Poignet, comme ça, tac, tac, tac. С помощью кисти, да, вашей, вы взбалтываете таким образом вино. On l'aère encore. И еще раз, да, мы насыщаем его кислородом. И что нам дает наш второй нос? Ça confirme le goût l'odeur d'épices. Что нам дает наш второй нос? Нам это дает вторые, третий, четвертый уровни ароматов. Второй уровень ароматов — это в основном специи, да? И что мы сейчас ощущаем? Это аромат корицы. Qu'est-ce que tu sens comme épice? Quelle épice tu ressens? Alors je dirais presque poivré, mais plus... alors je dirais un curcuma, vraiment une épice... ou un... Je suis pas très bon en épices, mais... je sais pas, je donne ma langue au chat, je sens cette odeur épicée, je la reconnais. Cannelle, voilà, cannelle. И что правильно говорит Пьер, он говорит, я не сильно разбираюсь в специях, но я что-то чувствую, вот может быть перец или что-то вот в этом роде, может быть куркума. В чем секрет сомелье? В том, что сомелье знает вкусы и ароматы специй.
специй, фруктов, овощей, которые нам помогут понять ароматы и вкусы вина. Да? Если у нас нет этого опыта запахов, чувства запаха, специй, чувства запаха, если вы не помните вкус, аромат черники или ежевики, или, например, клубники, или других фруктов, да, или других специй, к сожалению, это будет вас немножко останавливать в ощущении вкусов и ароматов вина. Да? C'est pour ça qu'on fait des vins chauds à la cannelle. C'est pas forcément pour ça. Mais ça se marie très bien parce que c'est... Non, même pas. C'est pas du tout ça. Ouais. C'est juste, j'ai parlé de l'expérience personnelle. Oui, de c'est chacun. de toute façon personnel. Oui. Comme tu as dit Oui. que tu n'es pas très fort Non. en épices. Non. Donc forcément, ça t'empêche un petit peu de sentir certaines épices. Et ce que j'ai dit, le secret des sommeliers, c'est vraiment qu'ils sont très expérimentés en odeur et en goût. Ce qui va faire l'accord maison. Exactement. D'accord. Et ce qui vont permettre aux sommeliers ou à n'importe quelle personne de détecter des goûts et des arômes des vins. Très bien. Donc c'est l'expérience personnelle. Еще раз напомню, да, вкус и аромат и вкус вина, это зависит от опыта каждого человека. Например, мой личный опыт, это у нас был и есть до сих пор дом в деревне, что мне позволяет понять и почувствовать, да, вкусы и ароматы ягод, которые мы выращивали, травы, сена, специи, с которыми у меня мама готовила, да, я до сих пор чувствую, до сих пор люблю корицу, да, потому что очень вкусные были булочки с корицей. Это все наш личный опыт. Если вы хотите себя натренировать на то, чтобы чувствовать вкус и ароматы вина, это просто личный опыт запаха и вкуса специй, фруктов, овощей и так далее. Donc, j'ai juste répété mon idée. Oui. Il faut s'entraîner. Oui, Si chacun veut comprendre plus des arômes et des goûts du vin, il faut juste s'entraîner en sentant et en goûtant des fruits, des légumes, des épices. Est-ce qu'il y a un lieu où on peut retrouver les informations de chaque château? Parce que je me suis toujours demandé, quand je prépare, je sais pas, une blanquette de veau par exemple, j'ai envie de certaines propriétés qui vont bien se marier pour moi instinctivement. Et où est-ce qu'on peut retrouver les caractéristiques d'un vin? Parce qu'au dos de la bouteille, c'est pas toujours détaillé. Là, ces deux-là sont plutôt bien faites. J'ai vu au dos qu'il y avait certaines indications. Mais où est-ce qu'on peut vraiment avoir... Ну, что меня спрашивают, Пьер, где можно найти информацию, откуда я все это беру, да? Где можно найти информацию по поводу вкусов, ароматов вина? Всегда ли это написано на этикетке, да? Или на контр-этикетке? Мы уже говорили, что такое контр-этикетка, да? Здесь, на этих двух винах, мы видим, что на контр-этикетке есть достаточно обширная информация о том, какие использованы были сорта винограда, какие вкусы и ароматы есть у этого вина. Точно так же, это я говорила про Mouton Cadet, у Шато Ситран точно так же мы видим, что этикетка достаточно много деталей на ней находится, да, и что это поможет потребителю, да, это поможет выбрать вино к определенному блюду. Но что нам еще может помочь? Если вы видите, например, в супермаркете или у кависта определенную бутылку вина, и вы хотите узнать, с чем можно эту бутылку вина, например, предложить своим гостям или просто сервировать к ужину, вы можете найти то, что здесь называется во Франции fiche technique. Вы заводите просто в ваш поисковик название вина на русском или на французском, английском, да, на любом языке. И, естественно, вам выходит определенная информация, которая может содержаться либо на сайте каждого шато, либо на сайтах других продавцов. Да? То есть это техническое описание вина. Что в него входит? В него входят характеристики
купажа, то есть какие сорта винограда использовались, какие ароматы, какие вкусы и с чем можно употреблять это вино. Donc, si je résume, dans une propriété ou une cave, ça, on va parfaitement me l'exprimer. On pourra me conseiller l'accord parfait avec le mets que je compte préparer. Cependant, si je n'ai pas le temps, si je suis un peu pressé, si j'ai pris un vin un peu au hasard et que je souhaite cuisiner et que ça correspond, je peux aller en supermarché et je vais sur internet et je cherche les fiches techniques de ces vins. Et les fiches techniques vont m'apporter les renseignements principaux. exactement, donc il y a juste un détail que je veux préciser aux спектатeurs, ce que tu as bien abordé. Ну, что говорит первым, повторил немножко мою мысль по поводу технического описания вина, только чтобы для себя немножко повторить, правильно ли он понял мою мысль, да. Очень интересную деталь он уточнил в том, что если мы приходим в специализированный магазин, если мы выбираем вина не в супермаркете, то, в принципе, консультант, который работает в этом специализированном магазине, должен знать техническое описание этого вина. То есть, в принципе, обратившись к консультанту, вы можете спросить, какие ароматы, какие вкусы и с чем можно сочетать это вино, почему именно эти блюда с этим вином. И это работа действительно консультанта или сомелье. Да? То есть это не просто такие профессии, которые могут... это те профессии, которые могут помочь вам выбрать идеальное вино к вашему блюду, которое вы запланировали. On passe au troisième étape. Je t'écoute. Alors, je suppose que c'est la bouche. Donc, est-ce que je dois commencer d'une façon particulière? On va faire comme les sommeliers. C'est un peu... Il faut que tu m'apprennes. C'est pas très joli, mais ça nous donne un petit peu la circulation entre le nez et la bouche. D'accord. Ça se fait comme ça. On prend un petit gorgée. Не очень красивая процедура. Для чего я это делаю? Я немножко объясняла первое. Для чего я это делаю? Мы берем небольшой глоток, и мы делаем вот такое движение, да? Пропускаем немножко воздух через нос, чтобы нам еще раз почувствовать ароматы и понять, насколько ароматы соответствуют вкусу. D'accord. Donc, pourquoi on fait ça? Oui, pour avoir les deux. Pour comprendre si nos arômes qu'on a sentis correspondent au goût. Exactement. Compris, oui. Et s'ils correspondent, c'est un vin équilibré. C'est ça. И если соответствуют ароматы, иногда вино, оно нас немножко подводит, да, потому что мы чувствуем... Non, tu fais pas comme ça. Tu fais pas comme ça, tu fais comme ça. Ah, c'est après d'avoir mis dans la bouche. Voilà. И мы проглатываем вино. Ça pas très bien, mais Tu ça a quand même vas fonctionné. Ça a quand même fonctionné, c'est passé derrière, quand même. Да, и что нам это дало? Нам это дало возможность, я вот чувствую, Пьер будет тренироваться, он пообещал, я чувствую ароматы этого вина и вкус во рту, и дальше он спускается, начинает спускаться по горлу, да? Что нам это дает? Нам это дает возможность еще раз понять, насколько это вино гармонично. Что называется гармоничным вином? Когда ароматы вина соответствуют его вкусу. Если вы чувствуете фрукты, вы пробуете вино, и оно вас обмануло, никаких фруктов там нет, или вы почувствовали специи, вы их не чувствуете во рту, к сожалению, это может означать, что вино недостаточно хорошо было сработано. Ça brûle légèrement la base du nez en fait. Qu'est-ce que ça veut dire? On a des épices. Ça chauffe. On a des épices. Ah, ce sont les épices qui font ça. On sent le goût des fruits ici oui, et des épices ici. D'accord. Et légèrement au nez. Et sur le côté, on sent l'acidité. Oui. D'accord. И наш язык так устроен, да, физически, что мы чувствуем, первое, что мы чувствуем, это сахар на начале языка, по краям мы чувствуем кислотность, и дальше мы чувствуем горький вкус и так далее, да. То есть, что
во-первых, наш бокальчик, да, он нам дает возможность сразу же перейти на края языка, чтобы понять, насколько это вино кислотное, да. Кислотность – это очень важный параметр в красном вине. Когда мы его пробуем, у нас вино прокатывается по рту и переходит в горло, да. То есть здесь мы чувствуем кислотность, мы чувствуем фруктовость вина. Далее мы начинаем чувствовать его вторые ароматы, да, и вторые вкусы. Что это значит? Мы чувствуем специи. И действительно, оно нас не обмануло. Это вино достаточно хорошо сработано. Это очень хорошая марка вина. Да? Я говорю сейчас о Мутон Каде, мы его попробовали. Мы сейчас вам продемонстрируем нашу дегустацию второго вина Шато Ситран, чтобы еще раз пройтись по всем этапам дегустации. Да? Ну что делает настоящий сомелье? На самом деле настоящий сомелье до конца не пробует вино, вино выливается, но у меня нету то, что называют крашуар, да, и я не знаю, в России, наверное, никто не понимает, когда выливают вино. То есть мы его попьем. Donc j'ai dit qu'en Russie, personne ne va comprendre qu'on va jeter le vin. Donc on va le boire. On va le boire, d'accord. Cheers. На здоровье. Qu'est-ce que tu en penses de ce vin? Est-ce qu'il est bien travaillé? Oui. Pierre. Oui, parce qu'il est équilibré. Maintenant, je comprends ce que tu veux dire par équilibré. Quand ça ne trahit pas. C'est ça. Ça change pas. Depuis là et jusque là, on a la même chose. То есть, что должно соответствовать? Пьер наконец-то говорит, я понял, что значит слово гармоничное вино. То есть, цвет, запах и вкус вина нас не обманывают, они говорят об одном и том же, да? Ну что, мы переходим к нашему второму вину, еще раз повторим быстренько все этапы и сделаем наши выводы. Donc on passe au deuxième vin. Très bien. Donc on va laisser de côté le Mouton Cadet, donc qui est petit frère du Mouton Rothschild. Château Mouton Rothschild. Donc la famille Rothschild qui possède qui possède ce château. Beaucoup de vins ici dans le Bordelais. Итак, также заново повторяем, докуда мы наливаем. Наливаем мы дегустационную порцию, да, чтобы посмотреть. C'est bon. Еще раз смотрим. Сейчас мне Пьер поможет показать оттенки вина. La même chose, j'ai compris. Oui. Быстро все понял, уже выучил русский. Мы смотрим, что c'est très légèrement différent, oui. У него другой купаж, у этого вина, оно немножечко отличается по цвету, но посмотрите еще раз, оттенки будут синеватые оттенки, то есть это опять же, о чем он говорит, вино молодое. Donc, la couleur est différente parce que c'est pas le même assemblage, mais on a toujours quoi? On a toujours des reflets violacés. Oui. Toujours. Oui. Donc c'est encore le jaune. Ouais. On passe au nez. Переходим ко второму этапу. То есть мы увидели, цвет нам все рассказал. Переходим ко второму этапу. Что мы делаем? Первое, это мы... Первый нос наш, да? Je le secoue d'abord. Non, je commence par... Premier nez, second nez. Voilà, c'est hyper fruité. Очень фруктовое, говорит. Да, я тоже чувствую. Но у меня в носу, сейчас спрошу Пьера, у меня первый нос... Сразу же черные фрукты, не красные. Сейчас я спрошу, что думает мой товарищ. Tout le monde est d'accord. Quel fruit tu sens déjà? Rouge ou noir? Rouge ou noir? Cerise rouge ou cerise noire? Rouge. Quoique, ou peut-être myrtille. Ну вот, сейчас Пьер еще раз понюхает, чтобы быть уверенным.
Cerise noire, en fait. Cerise noire. Cerise noire, ouais. Ну, мы здесь сошлись во мнении, да, это черные фрукты, он говорит, даже больше черешня, возможно, больше... Ну, вот я чувствую черную смородину, je sens du cassis. Mais je suis très expérimentée avec du cassis. Ma grand-mère, elle a eu beaucoup de cassis dans son jardin. Donc, cet arôme-là, il est incarné dans ma tête. Что я говорю первое? Я говорю, что у меня бабушка выращивала черную смородину, потому что нам дает Каберне Савиньон? Он нам дает вкус и запах черной смородины. И я в этом очень опытный человек, потому что у меня у бабушки были кусты черной смородины. Поэтому для меня это сразу черная смородина. У Пьера другие воспоминания из детства, да, мы все разные. Поэтому для него это тоже черные фрукты, но это вишня. Черешня, вишня, да, черные фрукты тоже, да. Donc c'est une question d'éducation, de culture, d'expérience et c'est une question aussi de connaissance des vins parce que je peux, ça sent la cerise pour moi, elle est plutôt noire mais j'ai vraiment hésité entre rouge et noir parce que pour moi, déjà la cerise rouge je connais moins bien. La cerise noire, c'est ce qu'on mange ici, puisque pour nous, elle est mûre quand elle est rouge, quand elle est noire, pardon. Et du coup, cerise rouge, ça ne me parle pas, vraiment. C'est pas un goût que j'ai en mémoire à 100%. Mais ça ne sent pas complètement la cerise. Et quand tu as dit, effectivement, cassis, eh ben, j'ai compris ce que tu voulais dire. C'est-à-dire que c'est un peu acide. C'est pour ça que je dis rouge, en fait, à cause de l'acidité. Parce que quand une cerise est noire, vraiment bien mûre, t'as plus du tout d'acidité. На самом деле очень интересную вещь говорит, то, что действительно, еще раз повторюсь, это здесь во Франции, например, не едят красную вишню, едят только вишню, которая уже созрела очень сильно, да, и у меня просто нет опыта, например, есть вишню красной. Поэтому для меня это сразу черная вишня, я даже не задаю себе вопросов, да. Поэтому это действительно, еще раз напомним, это вопрос опыта. И это не значит, что если вы не чувствуете определенный запах, просто у вас нет этого опыта и все. Вы можете чувствовать совершенно другое. Это очень персонально, очень лично. On passe au deuxième. Что мы делаем? Мы немножко... Donc on mélange comme ça et on voit bien le glycérol là. Взбалтываем наше вино. И это называется второй нос. То есть мы чувствуем вторые, третьи ароматы, да? Qu'est-ce qu'il y a de différence? Est-ce qu'il y a déjà les différences pour toi? C'est quoi? C'est les tanins qui sont ressortis en fait. Qu'est-ce que tu veux dire avec le mot tanin? C'est-à-dire qu'il y a une bonne promesse. Je ne sais pas comment le dire autrement. Он интересную вещь говорит, что он говорит, это вино, например, в отличие от Мутон Каде, да, которое мы немножко убрали в сторону, Шато Ситран, у него есть другая структура. Он говорит, я не знаю почему, но я чувствую, что у него есть какое-то что-то, что мне дает уверенность в этом вине. И что это такое? Это бочка. Это вино проходило старение в бочке, в отличие от Мутон Каде, которое выращивалось только в чанах. Что нам дает бочка? Она нам дает определенную структуру, она нам дает определенные ароматы, например, как тосты, как определенные специи, которые могут усилить вкус и структуру вина. Donc, la différence, c'est l'élevage en barrique. J'ai expliqué déjà tout ce qui fait la différence entre l'élevage en cuve inox et en barrique. Alors, c'est quoi la vraie différence? Parce que... En deux mots, ça te donne la structure. Oui. Tu as dit la promesse. Oui, c'est ça. C'est un bon mot. D'accord. C'est un bon mot. La promesse, pour un Bordelais, c'est la qualité. D'accord. Et la qualité à Bordeaux, c'est élevage en barrique. D'accord. C'est le vin de garde. Le Mouton Cadet, il était très bon. Ah oui. Il était très bon. C'est le vin de garde. Le but, c'est de le garder très longtemps. Oui. Combien de temps? Ce vin, une dizaine d'années. Une dizaine d'années. Oui. D'accord. Ah, oui.
Donc on peut vraiment faire vieillir ce vin. C'est pour ça, ça te donne la promesse de qualité. Ouais, je comprends. Et ça, c'est le vin jeune, donc c'est pas, ça veut dire que c'est pas un mauvais vin. C'est juste c'est pas un vin de garde. C'est pas un vin de garde. И что мы сейчас обсудили, какую тему очень интересно, о том, что нет плохого и хорошего вина, да? Это не значит, что Мутон Каде, если бы он был только выращен в чанах, это не значит, что это плохое вино. Это вино для другого случая, да? Это вино, которое нужно выпить молодым, больше, может быть, даже на аперитив, например, с шашлыками, да? Шато Ситран – это более сложное вино, выращенное в бочке, поэтому это вино будет больше подходить к более сложным блюдам из мяса, с соусами и так далее. Да? Это не говорит о качестве вина, это говорит просто о разных случаях его употребления. Ну что, мы переходим к последнему нашему этапу. Мы прошли первый, второй, tréti, да, мы переходим. J'ai une dernière question avant. Pourtant, en mouton Rothschild, j'ai déjà bu des vieux. Oui, mais en mouton Rothschild, j'ai déjà bu des vieux vins. Donc, c'est qu'ils étaient. Я пробовала вина Мутон Ротшильд, то есть, еще раз напомню, Мутон Ротшильд это производитель, да, это знаменитое шато Медока, Пояк, апелляцион Пояк. И Мутон Ротшильд, компания, они создали марку, собственную, назвали ее Мутон Каде. И это другое вино, это вино из апелляциона Бордо, более обширные виноградники, да, в отличие от Пояк, менее концентрированное, более молодое, больше фруктовое, которое, еще раз повторюсь, можно, например, даже подать на аперитив. Вино из шато Мутон Ротшильд, естественно, это шато высокого качества, и его подают к совершенно другим ситуациям. Ну, c'est les grandes occasions, de toute façon. Exactement. Это очень такие должны быть, это вино, оно подходит, конечно, для определенных случаев, которые должны запомниться в вашей жизни, да, это может быть какой-то яркий праздник, юбилей и так далее. Это может быть очень хорошим подарком. И Мутон Каде это может быть просто вино, которое вы можете подать к своему ужину. Вот такая разница. Ну что, пробуем? Уже научился. У тебя appris. Ah, ça y est. Ah, ça change tout. Ah, oui. Qu'est-ce que tu en penses de ce vin-là? Alors, déjà, j'aime beaucoup. Franchement. Je le trouve très... En fait, il englobe, je sais pas comment le dire avec des mots viticoles, mais il englobe l'ensemble de ma bouche et de mon palais. Et jusqu'à mon nez. Enfin, vraiment, il est complètement à l'intérieur de ma bouche. Et je le sens vraiment complètement. Et hyper fruité. Я делюсь своим впечатлением об этом вине, действительно, я с ним соглашусь. Это вино достаточно целостное, плюс то, что оно было выращено, прошло старение в бочке, оно достаточно структурированное, что особенно для французского вкуса, это знак качества. То есть это вино достаточно качественное, и его можно приобрести в России. Напомню, что мы работали с производителями Шато Ситран, с одной из знаменитых семей в Бордо, с семьей Мерло. И это вино экспортируется в Россию точно так же, как и Мутон Каде. То есть я не зря выбрала эти два вина, потому что вы их, в принципе, можете найти в России. Вино достаточно интересное, подходит больше вот действительно к блюдам с соусами, с мясом, с соусами, да, с такими более сложными вкусами и ароматами. Поэтому действительно, почему было два вина? Потому что, чтобы вам показать, что каждое из вин, пробуя, мы можем понять действительно сами, либо с помощью экспертов, с помощью консультантов в магазине, с помощью технических описаний вин, мы можем понять, с чем каждое вино может употребляться. Да? Donc en tant que technicienne, est-ce que tu peux expliquer ce que tu viens de dire aux Français? Je dis que grâce
à ces techniques de dégustation, on peut comprendre tout ce qui était écrit dans les fiches techniques ou ce que nous dit le consultant ou l'expert. Tu n'as pas voulu que je les lise Non. pour que je fasse exactement ce que je ressentais. Ce sont les découvertes pour toi. Absolument. Qu'est-ce que ça peut nous donner? Ça peut nous apporter en fait l'idée du vin, de ses arômes, son palais, pour qu'on puisse le marier avec le plat. Et ici, on a choisi les deux vins, c'était pas par hasard. On a choisi un vin qu'on peut même boire pour l'apéritif. Oui, c'est ça. C'est ce que je me suis dit, c'est un vin très jeune. Des grillades, juste dans ton jardin, tu fais des grillades et c'est facile à boire. Je vois. L'autre, par contre, c'est le vin qui était élevé en barrique. Donc on a utilisé les mêmes techniques de dégustation. Qu'est-ce que ça nous a apporté? Ça nous a apporté une idée que ce vin-là, on le déguste, on le boit avec des plats, des viandes en sauce par exemple, quelque chose de plus structuré, plus intense en goût et avec plus de nuances. Comme ce vin-là. Ma giblotte de lapin excellente, par exemple, je prends ça. Oui. D'accord. Et des grillades si j'ai un barbecue cet été, plutôt que de prendre du rosé de moyenne qualité, il vaut mieux que je prenne un mouton cadet et je ferai plus plaisir. Ils boiront bien, ils boiront moins. Les Bordelais, ils préfèrent le rouge. C'est vrai, mais... Dis aux Bordelais, bois un rosé, donc c'est pas... Ah si, je t'assure, non, c'est un cliché ça. Les Bordelais boivent du rosé. En grillade, l'été, si, ça c'est pas un souci. Mais c'est super intéressant. C'est super intéressant de savoir que je peux marier avec un barbecue un mouton cadet. Oui. C'est super pour moi parce que je vais pouvoir proposer à mes invités quelque chose de vraiment qualitatif, de vraiment recherché pour quelque chose de très simple. Ну что, мы резюмируем, да, о чем мы сейчас проговорили. Каждое вино подходит к определенному случаю. Но, чтобы понять, к какому случаю должно подходить вино, мы вам сегодня предложили техники дегустации, которые вам помогут понять, какое вино вам необходимо выбрать к определенным блюдам. Если это, например, шашлык с друзьями, то должно быть более фруктовое, более простое вино. Если ваши друзья, например, предпочитают красное вино. Если это что-то более сложное, выращенное в бочке, прошедшее определенные техники, это должно быть блюдо с большими вкусовыми нюансами. Поэтому техника дегустации вам поможет понять природу вина, понять его вкусы, понять его ароматы, насколько оно гармоничное, насколько оно подойдет к тому, что вы приготовили и хотите подать вашим друзьям. Что еще, кроме техник дегустации, может вам помочь, еще раз напоминаю, это техническое описание вина или консультация специалиста. Да, это консультация, например, еще раз советую, да, если вы выбираете вино, лучше обратиться, конечно, в специализированные супермаркеты, специализированные магазины. И там действительно работают специалисты и знатоки своего дела, которые помогут вам на первых порах выбрать хорошее вино, которое подойдет к вашему ужину. Ну что? Et en français comme en Russie, est-ce qu'il existe des magazines qui sont vraiment spécialisés dans les conseils vins? Pas forcément, non. C'est vraiment des livres. Vraiment des livres. Здесь, во Франции, да, Пьер спрашивает, что есть определенные журналы, которые помогают людям понять, почитать о нюансах и о новинках вина. Я могу вам порекомендовать российское издание, это Simple Wine News, которое рассказывает о новинках вина, рассказывает о дегустационных нотах, о разных